последние годы мы часто слышим фразу «возобновляемые источники энергии», применяемую в различных смыслах, но чаще всего в контексте климатических изменений. Но как это связано? Чтобы ответить на этот вопрос, надо визуализировать наши знания и представления о современном мире. Возобновляемая энергия – это энергия, получаемая из природных источников, которые пополняются со скоростью, превышающей скорость ее потребления. Возобновляемые источники могут обеспечить огромное количество энергии и окружают нас повсюду. Самые простые примеры таких постоянно пополняемых источников – это солнечный свет и ветер. Ископаемые виды топлива, которыми богата наша страна, к сожалению, конечны. Даже самые обширные запасы их рано или поздно могут быть исчерпаны, а на их формирование уходит много миллионов лет. К тому же сжигание нефти и газа при производстве энергии выбрасывает в атмосферу огромное количество углекислого газа. Именно чрезмерный разогрев оболочки нашей планеты ведет к катастрофическому потеплению. Несмотря на то, что Азербайджан является ведущим производителем ископаемого топлива, страна работает над тем, чтобы стать источником производства и экспорта возобновляемой энергии. Азербайджан осознает и полностью принимает на себя долю ответственности за производство ископаемого топлива и видит в возобновляемых источниках энергии ключевой момент для преодоления климатического кризиса. Президент Азербайджана Ильхам Алиев поставил задачу выйти к 2030 году с показателями зеленой энергии в 30% от общего количества вырабатываемой электроэнергии. И в этом направлении уже делаются практические шаги. Ведущие международные компании в области возобновляемой энергетики подписали с нами контракты и меморандумы о взаимопонимании для производства более 25 гигаватт возобновляемой энергии в Азербайджане. Началось строительство первых ветряных и солнечных электростанций. Расчетный потенциал возобновляемых источников энергии в Азербайджане составляет около 200 гигаватт, включая 157 гигаватт в азербайджанском секторе Каспийского моря. Главным экспортным направлением для зеленой энергии является Европа. В прошлом году в Азербайджане была введена в эксплуатацию первая солнечная электростанция. Благодаря Гарадакской ГЭС стало возможным предотвращение выброса в атмосферу 265 тысяч тонн углекислого газа в год. Теперь настала очередь использовать и богатую энергией силу ветра. В короткие сроки Азербайджан изучил возможности создания в стране ветряной электростанции. При этом использовался мировой опыт создания подобных станций. Ветер есть во многих, в том числе и европейских странах. Если вы будете путешествовать по Европе на автомобиле, вы можете во многих странах видеть ветряные турбины. И то же самое и в Китае тоже их достаточно много, и в азиатском регионе тоже ветра достаточно. Ну, с этой точки зрения говорить о каком-то конкретном опыте не приходится. Тут нужно говорить об измерениях ветра. Я могу вам просто цифры сказать. В Хызынском районе, где будут установлены эти турбины, средняя скорость оценивается 9,63 метра в секунду. Это достаточно высокий показатель. А в Апшеронской части это будет 9,25. И все это, конечно, влияет на выработку этих турбин, на мощность устанавливаемых турбин. То есть это достаточно детерминированные подходы, и понятно, при каких характеристиках ветра какие турбины надо использовать. Потом уже компания-инвестор, она зондирует почву, смотрит на мировых производителей ветряных установок и сама выбирает, с какой компанией ей будет лучше сотрудничать, и завозит соответствующие турбины. В 2019 году Азербайджан заключил с Саудовской Аравией договор о создании ветряной электростанции. В 2022 году был утвержден проект ветряной электростанции Хызы-Апшерон. Проект предусматривает строительство на территории Апшеронского и Хызынского районов 37 ветрогенераторов с суммарной мощностью 240 мегаватт. Помимо прочего, электростанция позволит сократить вредные выбросы в атмосферу на 400 тысяч тонн и сэкономить 220 миллионов кубометров природного газа, которые потом можно выгодно продать. Проект, рассчитанный на поддержку так называемого «зеленого перехода» в нашей стране, осуществляется саудовской компанией Aqua Power. Она является одним из ведущих производителей электроэнергии и воды в мире.
This project was initially initiated in 2019. С 2019 года мы работаем с местными органами власти, государственными органами и международными партнерами, чтобы воплотить этот проект в реальность. Мы делаем это с наивысшим уровнем экологической осведомленности для проектов такого типа, как на региональном, так и на глобальном уровне. Мы используем наш глобальный опыт в проектах ветряной электростанции, которые мы разрабатываем в Узбекистане, Саудовской Аравии и по всему региону. Мы применяем все наши достижения в этом проекте. Именно эксперты выбрали оптимальные места для установки ветрогенераторов. И хотя на территории Азербайджана мест с постоянными ветрами достаточно много, тут учитывались и другие параметры. Замеры ветра и погодных условий производились в течение целого года. Наконец, в качестве локаций были выбраны предгорья Габустана и Хызинские горы. Ветровая энергетика – один из самых лучших источников возобновляемой энергии. Строительство здесь, в этих горах, ветровая электростанция обозначает зеленый переход Азербайджана и новое слово в энергетике нашей республики. На начальном этапе проекта возникли некоторые проблемы с логистикой. Дело в том, что доставлять такие огромные установки, как ветряные турбины, не самая простая задача. Тем более, что речь идет о самых больших подобных турбинах мощностью 6,5 мегаватт. Одна только лопасть такой турбины имеет длину 84 метра. Стояки турбин разделены на 4 секции, каждая по 25 метров длиной и около 100 тонн весом. То есть это огромное устройство, и логистика является тут одной из самых дорогостоящих и важных компонентов проекта. Например, перевозить турбины из Китая водным маршрутом через Суэцкий канал в Средиземное и Черное моря, а затем посредством канала Волга-Дон в Каспийское море оказалось не только нерентабельным, но и довольно небезопасным путем. Поэтому остановились на более безопасном маршруте. Турбины изготавливаются на заводе в Китае, это завод Envision. Надо особо отметить, что все комплектующие, все составные части всех 37 турбин уже произведены, и они ждут своей выгрузки для доставки в Азербайджан. Соответственно, все эти турбины на автомобильном транспорте привозят их в порт в Казахстане, и через порт в Казахстане их уже завозят сюда, в Азербайджан, в Баку. И сегодня мы присутствуем нашей компании, компании, которая любезно представила свой порт для выгрузки этих самых турбин. Естественно, во всем мире логистические вопросы, они являются достаточно сложными, и очень много конкретно логистических компаний были вовлечены в этот самый проект. Самое главное, что турбины здесь, и процесс идет. Огромные габариты и технологическая сложность ветрогенераторов создают дополнительные сложности не только в логистике. Ветряные турбины чрезвычайно восприимчивы к погодным условиям. Они могут довольно быстро подвергнуться коррозии, поэтому требуют специального покрытия и регулярных работ по техническому обслуживанию. Помимо всего прочего, как ни парадоксально, но слишком сильный ветер может оказаться для ветряных станций врагом. Надо понимать, что вот эти лопасти основываются в том числе на композитных материалах. И сам металл, и металлоконструкции, они тоже, естественно, изготавливаются соответствующим способом. Более того, чтобы они были устойчивыми, это не самая главная, наверное, проблема. Тут нужно еще понимать погодные условия, их устойчивость к зиме, потому что это достаточно высокогорные территории, и все это, конечно, рассмотрено компаниями, ведь на этих участках они в течение года производили измерения. С этой точки зрения, я думаю, что устойчивость будет полной. Я могу еще один нюанс отметить, что там есть некоторые элементы этих устройств, которые даже транспортируются, они под определенным напряжением, то есть их отделять от напряжения нельзя, потому что они потом теряют свои свойства. И на протяжении всей транспортировки они находятся под напряжением, в том числе и во время транспортировки по Каспийскому морю. Есть определенные требования и к экологической безопасности проекта. Прежде всего, ветрогенераторы несут угрозу крылатым существам, птицам и летучим мышам.
Исследователи ветряной энергетики утверждают, что ветрогенераторы принуждают некоторые виды птиц менять пути миграции, а кто не меняет, рискует погибнуть от лопастей турбин. Например, в США, лидере по количеству ветрогенераторов, от них погибает от 20 до 30 тысяч птиц ежегодно. С учетом того, что на территории Азербайджана пролегают пути миграции большого количества различных птиц, этот аспект в проекте Хызы-Апшерон учитывался наряду с другими немаловажными деталями. Bu ərazidə nadir quşlar və digər canlılar vardır və 100 metr hündürlükdə. На этой территории живут несколько видов редких птиц. Например, здесь много орлов, которые парят на высоте 100 метров и более. Для сохранности пернатых специально для этой станции привезена установка Identify. Если к ветрогенератору будет приближаться птица, то движение лопастей постепенно замедляется, вплоть до полной остановки. O avtomatik olaraq külək turbinlərinin enerji generasiyasını dayandıracaqdır. Это устройство, похожее на инопланетный корабль, на самом деле является фундаментом ветрогенератора. Сам ветрогенератор устанавливается в течение 10 дней, а его фундамент заливается в течение месяца. Несколько слоев бетона, а сверху битум. Все рассчитано на то, чтобы выдержать многотонный груз на протяжении долгих лет эксплуатации. Каждая ветряная турбина создает прямо за собой ветряную тень. Область, в которой воздух замедлен по сравнению со своей естественной скоростью в этом районе. По этой причине ветрогенераторы расставляют на существенном расстоянии друг от друга, иначе они значительно уменьшали бы эффективность. Отсюда и большая площадь строительных работ – более 36 гектаров. Для переработки, накопления и передачи ветряной энергии в Гобустане строятся 2 подстанции. We collect the power from the wind turbines and collect it into the substation and control building. Мы собираем электроэнергию с ветряных турбин и подаем ее на подстанции в здание диспетчерского управления, а отсюда подаем ее через энергетическую сеть в более чем 300 тысяч домохозяйств в Азербайджане, которые будут получать электроэнергию от возобновляемых источников энергии от этого проекта. Мы активно работаем с нашими партнерами Министерством энергетики и Азерэнерджи, чтобы притворить этот проект в реальность. И прямо здесь находится центр осуществления проекта, где мы собираем всю электроэнергию, которая будет подаваться домохозяйствам Азербайджана. Эти мощные стейки от энергоподстанций. Всего в проекте Хызы-Апшерон будут задействованы 4 подстанции. 2 по 50 мегаватт-ампер здесь, в Гобустане, и еще 2 по 100 мегаватт-ампер в Хызинском районе. Энергия от ветряных турбин будет подступать на эти подстанции, где, трансформируясь, ток будет передаваться на стейки Азерэнерджи. Основные строительные работы ведутся китайским подрядчиком HDEC Power China. Поэтому здесь немало китайцев. Однако около 75% работников – граждане Азербайджана. Эта инициатива Aquapower способствует укреплению местной экономики и передаче опыта, а также поддерживает развитие человеческих ресурсов в энергетическом секторе страны. Строительные работы идут полным ходом, и на данный момент завершено уже 42% проекта. We're expecting to install the first turbine over the coming weeks in advance of COP29. Мы ожидаем, что установим первую турбину в течение ближайших недель до начала COP29, что также станет хорошей вехой для правительства Азербайджана и для Aquapower как партнера на COP29. У нас полностью завершено проектирование. Как я могу сказать, здесь сегодня к нам прибывает оборудование. Мы использовали транспортную магистраль среднего коридора, что является еще одним важным достижением для нас и для правительства Азербайджана. Мы ожидаем скорого завершения с точки зрения монтажных работ в течение следующего месяца, и мы продвигаемся к вводу в эксплуатацию и мощному завершению к концу 2025 года. Fully on towards the end of 2025.
Параллельно строительству идет и работа, нацеленная на будущую эксплуатацию объекта. Уже создана специальная дочерняя компания «Номак», которая будет заниматься эксплуатацией ветряных турбин. Она вооружена специальными программами, средствами слежения за состоянием турбин, а также будет проводить специальные технические мониторинги. У Азербайджана большой потенциал ветряной энергии как на суше, так и на море. Географическое расположение нашей страны делает ее своеобразными воротами региона. Это фактически срединная часть большого энергетического коридора, тянущегося из Китая в Европу через Среднюю Азию и Азербайджан. Мы уже говорим об экспорте зеленой энергии и о интерконнекторах со странами Средней Азии и с европейскими странами и по дну Каспийского моря, и по дну Черного моря. Конечно, все эти проекты, они весьма значимы с точки зрения и Срединного коридора, и всевозможных логистических возможностей, которые особо подчеркивают геополитическую позицию Азербайджана, его доминирующую роль во всех этих процессах. Азербайджан, зарекомендовавший себя как надежный поставщик ископаемого топлива, готовится стать ни много ни мало энергетическим хабом зеленой энергии на просторах всей Евразии. Это еще раз подтверждает логичность и своевременность проведения КОП-29 в Баку. И на этом глобальном мероприятии Азербайджану будет что показать миру.